Он Митя пол хп сносит. Чечня какая-то, блядь. Да, только его. Вот, короче, кто-то должен пойти туда и добыть там воды. Да там нечего добывать, я там был, там все здание. Костер жгут. Где? Убил. Уёбки. Всё. Чел впереди. Спереди чел. 280 градусов в лесу. Принял. Правее ползет. Попал. Убил. Да. Откройся, казарму, что сейчас вспомнить. Офигеть, тут зомбари. Они просто тут и сотнями. Слушай, тут столько зомбарей. Что с ними делать-то? Ты видишь эту толпу? Офигеть, толпа, я что-то такой первый раз вижу. А, вижу Митю мертвого. Я не вижу. Вон он у магазина у заправки лежит. Вижу чел. Вижу. Не стреляй, подожди. Он сел в елку, да? Давай, раз, два, три. Хочу раз по нему попал. Ну сколько танчить-то будет? Это лес, это... Он пошел. Это survival вообще. Да? У него бронежилет. А чё он леший? Потому что это А я его survival. убью, мне минус дадут. Нет. Нет? Ты его видишь? Да. Стреляй. Ну, елки левей. Ноги попал ему еще. Стреляй, стреляй. Это не дай мне ничего просто. Он мансует. Куда бежит? Это с другой стороны елок просто мансует. Не знаю, я в него... Он побежал на тебя. На тебя бежит. Да бля! Ну где? Ну ты вот говоришь на меня. Я не знаю, где это, Тимоша, на меня. Ну, так из этих елок. Так я не знаю, где А он. чё, Я его как я тебе потерял. еще скажу? Из этих елок на тебя бежит. Что, сдох, что ли? Да, он мне, Тимоха мне говорит, на меня бежит. Я смотрю в эти, я во все стороны начал смотреть, потому что я его потерял. Кто меня захилит? Опять зомби идет сзади. Он шел сквозь дверь, теперь смотри. Ой-ой-ой. Как я опасно сейчас прошел. Хилка есть, не страшно. У меня катана есть. У Мити Забыл. тоже. Блин, а чё я... Митя как самурай. Мне кажется, мне хилка нет, поможет. Я Ты думаю, видишь, я думаю, откуда я спрыгнул? я думаю, ты дерзкий. Мне вообще пофиг, я даже не почувствовал. На градус скажи. А он бежит в сторону Мити. Сзади, не с базы, что ли? База. Тут камни везде. Он у мне вышки, не он у пойдёт. вышки, он у вышки, короче. Большой? Круглый? Да, Вижу, у казарм. Или у вышки, не знаю, там зомби у бегают. казармы, в сторону казармы входит боком. Вижу. А, нет, это зомби. За ним. А, он на вышку, на зеленую поднимается. Он под вышку залез. Под вышкой. Разве не... Я его видел под вышкой. Всё, понял. Кстати, Тимоха, оптика есть? У меня оптика. А там можно? Видно его, нет? Ну, он когда мелькает, его видно. Я не знаю, я Ну, где-то давай я Митя- перебегу по тебе, а ты если что... О, он спускается. Он меня лутать будет. Кой тебя? Убил. No point games написано. Да. Ой, направо.
Вот и за кустами где-то там. Вот тут. Заваляется. Нашел? Он просто за кусты забежал и стрелял по кустам на сдох. С тобой... А, нет, все. Сулу, он причем дисконнектнулся сразу после этого. Он наигрался. Ну, ты знаешь, что он дисконнектился. Ну я видел надпись Сулу, я еще подумал, он не он. Может, у него что-нибудь крутое? Сзади тебя зомби. Ко мне чел. Тупой чел. Убил тебя? Да, с кепкой. Он тебя хочет, вижу. Митя Эй, поиграет. ты по нему не можешь стрелять? Он с кепкой так-то. Да, стреляй, похер. Да не, подожди. Скажи, Ну, подойди он к нему, в смысле? скажи то, что ты придурок. А, он уже без кепки, да? Да, он уже с лысиной. Он Что? тебя похоронил? Пройтер.